Здравствуйте! Вы смотрите предвыборные дебаты на канале АТВ. Проведет их Елена Янак. Тема реформы в Молдове – укрепление особого правового статуса Гагаузии и Гагаузии-Ри. Сегодняшние дебаты были организованы для округа номер 45 Камрадский район, на который были приглашены 3 кандидата. Кандидат от нашей партии Дмитрий Левинтий, кандидат от Демократической партии Молдовы Федор Менку и независимый кандидат Николай Дудогла. Однако не все кандидаты смогли присутствовать на наших дебатах и не ответили на наше приглашение. Поэтому я вас приветствую. Спасибо. Дебаты у нас пройдут в 5 раундов. В первом раунде кандидат представит свою предвыборную программу в течение 1 минуты. Во втором раунде кандидат будет отвечать на вопросы модератора. В третьем раунде кандидаты отвечают на вопросы друг друга по интересующим вопросам или по нашей теме. В четвертом раунде мы подготовили 3 конверта, в котором по одному вопросу, на который должен будет ответить каждый из кандидатов. И в 5-м раунде будет дана 1 минута для обращения к избирателям. Итак, в ходе всей передачи каждому кандидату дается по 17 минут. Неиспользованное время во время передачи дебатов сгорает. Перед началом первого раунда, для того, чтобы лучше ознакомиться нашим телезрителям с кандидатами, мы предоставляем вашему вниманию видеопортрет. Так как у нас других кандидатов нет, первый видеопортрет смотрим независимого кандидата Николая Дудогла. Николай Дудогла – независимый кандидат в парламент Республики Молдова по одномандатному избирательному округу номер 45, Камрадский район. Родился 13 марта 1966 года в муниципии Камрад. Мастер спорта по вольной борьбе, заслуженный тренер Республики Молдова. Образование высшее. 1973-1979 годы Камрадская средняя школа номер 6. 1981-1984 годы Кишиневское спортивное училище номер 3, отделение борьбы. 1986-90 годы Кишиневский педагогический институт имени Крянга. Трудовая деятельность. 1990-2001 годы тренер по вольной борьбе Камрадской детской юношеской спортивной школы. 2001-2004 годы директор регионального спортивного лицея-интерната. 2002-2004 годы начальник управления по делам молодежи и спорта Гагаузии. 2004-2014 годы мэр муниципии Камрад. Политическая деятельность. В 2003 и 2008 году избирался депутатом Народного собрания Гагаузии. Возглавлял комиссию по делам молодежи, спорта и туризма. С 2007 года заместитель президента Союза муниципалитетов Тюркского мира. С 2010 года заместитель президента Союза муниципалитетов Балканских стран. 2014-2018 годы депутат парламента Республики Молдова. Женат, 3 детей. Вот такой видеопортрет. Если у вас есть какие-то дополнения, можете. Нет, спасибо. Спасибо. Итак, мы переходим к первому раунду. Напоминаю, что в первом раунде кандидат представляет свою предвыборную программу. У вас на это 1 минута. Спасибо. Ну, я остановлюсь на главных приоритетах нашей команды и скажу в первую очередь, потому что мало об этом говорить. Я иду как независимый кандидат сегодня в парламент при поддержке Народно-патриотического союза «Девлет». И наша команда в первую очередь сегодня говорит, и для этого мы идем защищать нашу родину, Республику Молдова. Молдова является родиной не только для титульной нации, которая живет в Кишиневе, но и для гагаузов. Поэтому мы хотим, чтобы Молдова была независимым, суверенным, нейтральным государством, для того, чтобы никогда унионисты, значит, те, которые поднимают голову и призывают объединение с Румынией, я скажу, что будучи депутат от Гагаузии, независимый кандидат, который всегда будет на страже, для того, чтобы наша родина, Молдова, всегда была независимым государством. Также я хочу остановиться, потому что наша команда предложила и был принят закон о поддержке гагаузского языка, и оно будет сейчас больше преподаваться и в садиках, и в школах. Но мы говорим на русском языке, поэтому мы поддерживаем и русский язык. Мы уже провели конференцию поддержки православия, потому что видим, что творится на Украине. Будучи, значит, в парламенте, я видел, когда либеральная партия обратилась в Конституционный суд для того, чтобы отменили русский язык. Но мы его защитили. Ваша минута истекла. Минута предвыборные представления программы истекла, поэтому мы по правилам переходим ко второму раунду.
Напомню, что во втором раунде кандидат отвечает на вопросы ведущего. Господин Дудога, вот тема наших дебатов – реформа в Молдове. Как вы считаете, как проходят эти реформы и что они дадут нашей стране? Надя, прежде всего нужно сказать, что в 90-е годы Гагаузия, после распада Советского Союза, Гагаузия была республика, да? И после этого в 1994 году было принято решение войти в состав Молдовы и получить автономию. Был принят закон о своем правовом статусе. Этот закон, который позволил Гагаузии иметь очень много прав и полномочий. Сегодня говорить, если о реформах, то нужно вспоминать этот закон. Закон, который позволил, чтобы на территории Гагаузии мы, жители Гагаузии, были хозяевами. Сегодня внедряются реформы в стране, и я не скажу, что они плохие, но вообще не учитываются интересы Гагаузии. Для того, чтобы принимать реформы в стране, конечно, страна, руководство страны должна знать, что есть автономия. И если даже определяет деконцентрированные службы, объединяются какие-то центры, здесь я считаю, что должен быть отдельным центром. Потому что в стране сейчас образовалось 4 центра. Это север, это Кишинев, это, юг. А где же Гагаузия? Гагаузии нету. Поэтому мы сегодня четко понимаем, что будущее, именно нашей команды, мы идем в парламент для того, чтобы в первую очередь заявить об этом, что мы требуем, что закон о своем правовом статусе выполнялся. И если мы говорим о реформах, то обязательно, если эта реформа касается Гагаузии, то это должен быть отдельным центром, чтобы все наши организации оставались, как говорится, не меняли юридические адреса, они были в Гагаузии, и не только юридические адреса, но мы и теряли рабочие места. А вот как конкретно для людей автономии эта реформа повлияет именно на автономию? Эта реформа уже до того повлияла, потому что, смотрите, мы потеряли таможню, мы потеряли налоговую службу, мы потеряли АНСУ, то есть ветеринарную службу, мы потеряли санэпидстанцию, мы потеряли почту, мы потеряли скорую помощь, а сейчас напоследок и потеряли и страховую компанию. Фактически большая часть этих наших организаций перешло под контроль по юридическому адресу города Кагула. Да? А если даже остались некоторые здесь, но теперь они же не подчиняются. Взять, если бывший начальник управления налоговой, это был член исполкома. И естественно, что в дальнейшем он, как говорится, руководствовался законами Гагаузии. А теперь начальник налоговой инспекции назначается с Кишинева. Конечно, для жителей Гагаузии я скажу, что это очень большая проблема. И если сегодня это не исправлять, то мы видим, что мы в дальнейшем потеряем вообще все. Поэтому идет вопрос, что наша команда сегодня идет в парламент, я иду как независимый кандидат, без поддержки партии, но потому что я считаю, что будучи в партиях, фактически невозможно защищать интересы Гагаузии. Потому что в фракции очень много людей, и принимается решение во время фракции, а уже в парламенте на сессии выступают председатели фракции. Поэтому только независимый депутат сможет выходить в трибуне, а самая большая трибуна у нас в стране, это, конечно, парламентская трибуна. Для того, чтобы поднимать все вопросы в Гагаузии, если они не будут решаться, приходить домой и проводить и митинги, и протесты, для того, чтобы мы были услышаны, для того, чтобы обращаться международная организация. Ведь гарантами, чтобы Гагаузская республика вошла в состав Молдовы, были у нас гаранты. Это была и Турецкая республика, это международная организация. И сегодня мы должны работать с гарантами, которые, в принципе, нам обещали, что у нас будет все хорошо. Мы доверились, но сегодня можно четко сказать, что нас обманули. Вот вы говорили, что вот в вашей предвыборной программе вы опираетесь на сохранение гагаузского языка. И очень большая проблема, многие переживают, что гагаузский язык потеряет свою ценность. Вот каким именно образом вы сможете помочь? В этом году был разработан закон. Конечно, я думаю, что она будет еще дальше дорабатываться, но предложенный вариант, который приняло Народное собрание, который дает возможность, чтобы и в детских садиках, и в школах увеличилось количество часов обучения, даже есть предметы, которые будут обучаться на гагаузском языке. Конечно, это сохранит наш язык, потому что я считаю, что Гагаузия прежде всего была создана для того, чтобы мы не потеряли свой язык, не потеряли свою культуру, самобытность, и мы об этом никогда не забываем. Поэтому, естественно, что мы полностью это поддерживаем и будем дальше продвигать. Ну а сейчас самое главное, наверняка нужно больше средств выделять. Тем более, что в гагаузском бюджете есть остатки. В этом году 50 миллионов осталось остатков с прошлого года. Конечно, нужно больше выделять денег для того, чтобы жители Гагаузии и те люди, которые приехали в Гагаузию, я много друзей имею, которые много говорят, а мы хотим, чтобы наши дети научились говорить на гагаузском языке. Потому что дети общаются, это намного больше сближает их.
А вот если вы станете депутатом в парламент Республики Молдова, что вы намерены сделать конкретно для укрепления статуса Гагаузии? Ну, в первую очередь я вам скажу, что прошел у нас референдум, который 98% люди поддержали, что мы, в принципе, стремимся больше на восток, да, таможенный союз. Но вторым вопросом было, что если Молдова теряет суверенитет, Гагаузия должна иметь право на самоопределение. И первым делом, и у нас, в принципе, уже подготовлен даже законопроект, мы должны предложить парламенту для того, чтобы в дальнейшем в Конституцию эта статья вошла, и не только эта статья, а мы предлагаем, что если есть закон о особом правовом статусе, да, есть автономия. Автономия не закреплена уже еще полностью в Конституции Республики Молдова. Поэтому первое, чем мы должны заниматься, и это самое главное, мы должны закрепить закон о своем правовом статусе полностью, весь объем, чтобы она вошла в Конституцию. Тогда неважно, кто будет у власти, кто придет, кто уйдет, но Гагаузия всегда будет, как говорится, автономией, потому что мы видим разные политики, разные взгляды, и частенько многие выступают в ликвидации нашей автономии. Даже сейчас на выборах один из кандидатов Кагула предложил, что давайте мы ликвидируем Гагаузию. Ну, как так может быть? Мы вчера были отдельной страной, мы доверились, вошли в состав республики, и мы являемся полноценными гражданами, а кто-то позволяет тебе такие высказывания. Поэтому первым делом, естественно, что наш закон должен войти в Конституцию Республики Молдовы, жирная точка и больше не обсуждаемо. Спасибо. Вот давайте так, для того, чтобы распределить равномерно время, мы закончим с этим раундом и перейдем непосредственно к третьему раунду. У вас в этом раунде осталось 10 минут 17 секунд. В третьем раунде, напомню, кандидаты задают вопросы друг другу. Но так как других кандидатов у нас нет, продолжим. Я вам буду задавать вопросы, вы, наверное, будете на них отвечать. Итак, мы начинаем третий раунд. И следующий вопрос. Вот такой вопрос. Если вдруг большинство проголосует в парламенте за объединение Молдовы с Румынией, как вы будете голосовать? Ну, я вам скажу, что для того, чтобы никогда этого не было, естественно, что я никогда в жизни не проголосую. И я, в принципе, ушел с парламента, можно сказать, что именно из-за того, что не согласен был с некоторыми решениями, законами, которые в парламенте принимались. Это закон вывода российских войск в Приднестровье, это убрать аналитические программы русских каналов, это, значит, Россия агрессор. Это много-много другие законы были, которые мы всегда защищали интересы не только Гагаузии, но и интересы наших внешних партнеров. Это Российская Федерация, это Приднестровье, потому что мы, в принципе, один народ, у нас один менталитет. Если мы говорим про унионизм, я вам скажу так, что это очень важный аспект, который нужно действительно обсуждать, но именно Гагаузия спасла в 90-е годы, когда образовалась Гагаузская республика, а 90-ю республику спасла. И сейчас, когда голову поднимают унионисты, я скажу, что очень важно, что в парламенте были депутаты из Гагаузии и, конечно, независимые. Почему? Потому что частенько мы видим, что руководители партий собираются, принимают решения и даже не ставят в курс своих депутатов. Да? И для того, чтобы неожиданно этот вопрос не возник, что его не поставили на обсуждение, на голосование, конечно, должен быть независимый депутат, который будет получать информацию от секретаря, что такой вопрос готовится. А если такой вопрос будет готовиться, конечно, будучи депутатом, сразу скажу, я выйду к трибуне и заявлю, что, уважаемые друзья, Гагаузия провела референдум. Вы забыли? Мы четко сказали, что если вы идете за пруд, мы отделяемся от вас, мы становимся отдельной республикой. Именно вот этот момент, который приостановит горячие головы. Потому что мы не сепаратисты, мы не хотим отделять Гагаузию от Молдовы. Это наша родина. Но мы должны четко об этом говорить. Если это наша родина, дорогие друзья, давайте будем консультироваться. Давайте считаться с друг другом. Поэтому один из важнейших вопросов для того, чтобы защитить Молдову, это нужно быть в парламенте. Это если возникнут такие вопросы, сразу же выходить в трибуне, приезжать в Гагаузии, поднимать большие митинги, протесты, весь наш народ. А я уверен, что если что, не только Гагаузия, но это и все русскоязычные регионы и центра, и севера, и юга, все нас поддержат. Тогда действительно мы можем четко, открыто сказать, что унионизм в стране не пройдет. Вот как вы считаете, есть ли шанс возврата полномочий Гагаузии? Вот у нас от Гагаузии идут 2 депутата. Смогут ли они способствовать этому? Ну, я вам скажу, что вот сейчас идут у нас выборы, и мы, в принципе, видим, что по партийным спискам
2 депутата от социалистов, потому что идут опросы, и мы видим, что по этим опросам социалисты набирают 40%, это 20 мандатов, и в эти 20 по спискам 20 входят 2 жителя Гагаузии. Это Кюксан Иванка, ну, в принципе, она гражданка Турции, но она с 6 номером считается с Гагаузии, и 19 номером Суходольский. 2 депутата уже у нас есть. Теперь у нас начинается, как говорится, фактически идет полная борьба за одномандатный округ, за еще один мандат. И я скажу, что в этом вопросе, честно говоря, становится даже смешным. А почему мы ругаемся? Почему мы что-то делим? 2 депутата есть. Значит, сейчас Суходольский, будучи уже в списках, можно сказать, что уже может войти в парламент по спискам, его ставят по одномандатному округу. Почему? Для того, чтобы Гагаузия потеряла мандат. А ведь если в парламенте будет не 2 депутата, а 3, 4 или 5 с Гагаузии, намного легче нужно защищаться, намного легче отстаивать наши права. Я скажу, что не только сегодня, как говорится, мы не видим наших оппонентов, но я еще ни разу ни на радио, ни на телевидении не встречался с моим оппонентом от партии социалистов господином Суходольским. Он не ходит на дебаты. Как он будет отстаивать Гагаузию в парламенте, если он даже боится приходить на дебаты? Вот у меня был вопрос такой, как вы считаете, почему они... Ну, неправильно. Я очень уважаю моих молодых коллег. Вот мы частенько с Ниной Сергеевной Димоглу, Дмитрием Милентьевым, да, мы общаемся. Может быть, по некоторым вопросам у нас не сходит мнение. Но мы говорим, и я вижу, что молодые ребята правильно что-то нарабатывают опыт. Ну, а человек, который вообще не приходит на дебаты, как он будет защищать Гагаузию, непонятно. Он боится здесь Гагаузии, говорит, как говорится, со своими друзьями, коллегами. Ведь мы же живем все в Гагаузии, мы уважаем друг друга. Разве мы позволим себе обижать, или тем более, что я немножко постарше, разве я буду позволять обижать своих оппонентов? Нет, конечно, есть вопросы, которые, естественно, что нужно задавать. И сегодня, например, если бы я был в Суходольском, я задал бы такой вопрос, что почему Александр, вот молодой парень, только карьерный рост только начинается. Первый шаг. Уже, как говорится, ну, немножко повезло, да, и уже попал, говорится, в списки и уйдешь в парламент. Но почему же, когда тебе предложили по одномандатному округу, ты не отказался? Ведь это путь предательства. И сегодня вся Гагаузия, да вся страна смотрит за этим. Гагаузы свой мандат удержат или же его подарят кишиневским политикам. Я скажу, что 24 года Гагаузия ждала, чтобы у нас были независимые депутаты. Эта борьба была всегда. Да, мы вначале, наши аксакалы, как говорится, не добились, что была квота, но в дальнейшем все время поднимали, но всегда отказывали. Это закон, который позволяет, хотя несправедливо, должно было 3, 4, 5 мест, но это позволяет хотя бы по 2 округам все-таки получить независимых депутатов. Есть по партийным спискам, ну хорошо, пускай депутаты будут, как говорится, с разных партий, но есть возможность выбрать независимых депутатов, которые будут поднимать основные вопросы, которым не надо консультироваться с руководителями партии. А поверьте, я в парламенте был, и я отлично могу сказать, что значит, мнение депутатов из Гагаузии с руководителем партии никогда не сходится. Поэтому есть сегодня конкретная возможность выбирать независимых депутатов для того, чтобы в парламенте, поднимая вопросы, и наши коллеги, которые представляют партии, никуда они не денутся, они тоже нас поддержат. Они не могут поднять эти вопросы, но если эти вопросы поднимать, то они тоже будут рядышком. Поэтому я считаю, что мы здесь, нам нечего делить. Мы живем в Гагаузии, мы земляки, мы все являемся патриотами, мы должны быть вместе. Но когда я вижу, что Гагаузии хотят использовать, Гагаузии хотят обмануть, а ведь то, что сегодня идет, это конкретно ловушка для Гагаузии. Как можно человека поставить из списка, проходим списка, и одномандатника? Ведь я понимаю, что если, ну такое, ну возможно, да, гипотетически, если проходит по одномандатному округу Суходольский, он со списка снимается, и вместо него продвигается сзади следующий, господин Бурдюжа с Кишинева. Вот на некоторых встречах я слышал, что он говорит, а придет кто следующий житель Гагаузии. Это обман. Зачем обманывать своим народом? Следующий житель Гагаузии находится через 10 минут дальше, а следующая передвижка идет одного человека. Поэтому, голосуя за них по одномандатным округам, мы продаем свой мандат депутата парламента представителю Кишинева. Если в Кишиневе проводить, значит, голосование житель Гагаузии и житель Кишинева, наверняка все жители Кишинева поддерживают своего. А зачем же мы в Гагаузии должны поддерживать, фактически отдавать свой мандат? Поэтому мы должны быть очень внимательны. Дополнительно я скажу, что некоторые партии жульничают, которые обманывают нашего избирателя. У нас очень много людей, есть простых людей, которые работают в колхозах, которые меньше смотрят телевидение, которым говорят, если проголосуете за партию, вы обязаны проголосовать и по 2-му одномандатному округу за символику этих партий. Это неправильно. Закон позволяет человеку выбирать, голосовать за партию
и во второй бюллетене по одномандатным округам за любого человека. Тем более по одномандатным округам будет фамилия, имя человека, его символика. Я иду под 4 номером, как независимый кандидат. Эмблема наша, значит, черный волк, и снизу будет написано Девлеть. Девлеть – это в переводе государство. Вот пускай наш волк охраняет нашу родину, маленькую Гагаузию, для того, чтобы в дальнейшем мы могли вернуть свои полномочия, открыть рабочие места, а самое главное – объединить наш народ. У вас осталось 2 минуты 32 секунды, поэтому мы, наверное, перейдем к 4-му раунду. В 4-м раунде, напомню телезрителям, вопросы в конвертах. И вы выбираете один вопрос. И у вас минута 30 секунд для того, чтобы минута у нас осталась. Хорошо. Если можно, коротко. Сегодня президент Молдовы Игорь Додон провел встречу с населением Камрата. Как вы считаете, это агитация за партию социалистов или желание поближе ознакомиться с проблемой камратчан? Ну, я так скажу, что с проблемами камратчан Игорь Николаевич, по-моему, знакомился чуть не каждую неделю. Он бывал в Гагаузии все время. Сейчас идут выборы, и я лично считаю, что выборные должности, это и Башкан Гагаузии, это и президент страны, в принципе, они должны участвовать на таких выборах, потому что они представляют регион или страну. Игорь Николаевич, президент, которого лично я выбирал, я голосовал, вся наша организация голосовала. Сегодняшний приезд Додона, я считаю, что это нарушает кодекс о выборах. Естественно, что своими полномочиями, своей должности он сегодня активно участвует в этих выборах, и его приезд означал, что выберите мою партию, выберите моих представителей. Но я скажу, что сегодня стало конкретно ясно, что президент страны, за которую Гагаузия проголосовала 99%, на следующих выборах уже никогда не получит 99%, потому что он расколол Гагаузию. Он расколол Гагаузию на своих и чужих. Это нечестно, это неправильно. Я думаю, что президент страны не должен был вмешиваться, и тем более, что он обещал Гагаузии 5 квот в парламент и не сдержал свое слово. Я слышал, Константина выступал и говорил, что даже 4 года назад, когда он обещал квоту 5 мест и представителей 5 человек в парламент, он не сдержал слова, хотя говорил, что я мужчина, я хожу в штанах, а не в юбке. Поэтому Константин даже его обвинил, что человек, который не держит слово, наверняка меняет штаны на юбку. Поэтому сегодня приезд президента, это обидело половина Гагаузии, и я думаю, что это очень нечестный и неправильный путь. Угу. Вы как раз вписались, у вас осталось ровно 1 минута, мы переходим на 5-й раунд, в который дается 1 минута кандидату для обращения к избирателям. Пожалуйста, у вас есть эта минута. Уважаемые избиратели, фактически осталось несколько дней, и предвыборная гонка заканчивается. Я скажу, что это очень сложный выбор, потому что будет и 4 бюллетеня. Но она еще сложнее тем, что наши друзья из Кишинева, это кишиневские партии, которые приходят к нам, потому что у нас гагаузских партий нету. Это партии, которые придут к нам. И сегодня они приходят к нам для того, чтобы забрать наши голоса и фактически нас еще раз обмануть. Поэтому мы сегодня не призываем голосовать за какую-либо партию. Я сегодня обращаюсь к нам, жителям Гагаузии, для того, чтобы определиться и проголосовать по одномандатному округу, ни в коем случае не давая этот голос за представителей партии. Это даст возможность Гагаузии в дальнейшем, получив независимых депутатов, действительно объединить и народ Гагаузии, действительно поднимать все вопросы, которые есть. Ведь у нас наверняка есть десятки вопросов нерешенных. Даже одна мелочь. Сегодня был в поликлинике, люди говорят, как такое могло получиться, что человек инвалид, нету руки-ноги, а он каждый год должен подтверждать свою инвалидность. Конечно, это нечестно, это неправильно. Мы должны вернуть все свои права назад, для того, чтобы жители Гагаузии были полноценными хозяевами на своей земле. Спасибо. Итак, время вышло. Напомню, что вы смотрели предвыборные дебаты на канале АТВ. Дебаты по 45-му округу Камратского района, на которые приняли участие независимый кандидат Николай Дудогла. Следующие дебаты смотрите завтра, в четверг, в 18:00, также с кандидатами округа номер 45 в депутаты парламента Республики Молдова, на которые были приглашены кандидат от Демократической партии Молдовы Федор Минку, кандидат от партии ШОР Нина Димогла и кандидат от платформы АКУМ Татьяна Урсу. Все наши дебаты вы можете посмотреть на нашем сайте atv.md. До встречи в следующем эфире. Оставайтесь на нашем канале.